Приветствую всех зрителей моего канала. У меня произошел разрыв приводного ремня, что и послужило поводом дополнительно заменить ремень ГРМ. Я старался как можно подробнее заснять весь процесс разборки, замены и сборки, поэтому видео получилось очень длинным и утомительным. В связи с этим я его разделил на две части. Первая – это разборка и снятие старого ремня ГРМ. Вторая – установка нового ремня, регулировка и сборка. Если это видео будет хоть кому-то полезным, не поленитесь, поставьте свой царский лайк в помощь моему каналу. Приятного просмотра!